Всем привет, с вами Дневник путешественника. Хочу поделиться с вами свежим и интересным местом для посещения в Дубае. Это оранжерея Green Planet. Расположена она на одной из улиц района City Wall. У входа есть небольшая зона с кафе, ресторанчиками, где вы можете посидеть, а также кассы. Что касается входного билета, он стоит около $30. Вы можете приобрести его у входа в кассе, а также онлайн на сайте Visit Dubai. Но будьте внимательны, за час до закрытия аттракциона сама касса тоже закрывается. И для того, чтобы попасть в этот же день, чтобы не пропадали деньги, потраченные на такси, и не было расстроенных чувств ни у вас, ни у ваших детей, не забывайте об этом нюансе, иначе придется проситься, плакать и умолять, как это пришлось делать мне. Что же внутри из себя представляет этот аттракцион? Это оранжерея. Внутри выглядит как огромное дерево из фильма «Аватар», вокруг которого вы сможете по винтовой лестнице пологой прогуляться. При этом это дерево само по себе, по тому виду животных, которые проживают на той или иной высоте, разделено на крону, средний уровень, лесные тропики и тропический лес после ливня. На каждом из этих уровней, как я уже сказала, проживают разные типы животных. В кроне дерева вы сможете увидеть сумасшедшее большое количество птиц, при этом все эти птицы будут не в клетках, они будут летать прямо между посетителями и останавливаться, задерживаться у кормушек, спрятанных в кронах дерева. Поэтому у вас 100% получится сделать обалденные фотки с разнообразными попугаями, какими-то яркими мелкими птичками и так далее. По мере того, как вы будете спускаться вниз от кроны дерева к корням, вы сможете увидеть абсолютно свободно тыняющихся по территории этого парка обезьян, медленных лори, несколько видов ленивцев, летучих белок. У самого подножья уже идет как бы низ леса, поэтому здесь есть черепашки, здесь есть несколько террариумов с разными ящерицами, змеями, удавами. Некоторые виды, естественно, безопасных змей деткам дают потрогать, немножко погладить. И, конечно же, парочка террариумов остается самыми маленькими жителями леса. Это насекомые. В целом это идеальное место, чтобы познакомить детей с природой, но не учить их, что животные должны быть заперты в клетках. Обязательно оставляйте свои впечатления от посещения этого парка под видео. Также, конечно же, будем вам благодарны за лайки и комментарии.